Старейшина среди силовиков и очень опасный человек. Кризис затянулся на предприятии. Вы изложите эти предложения письменно, сформулируйте мы их рассмотрим и изучим, проанализируем, как их можно использовать. Он входит в ближайший круг людей, имеющих прямой доступ к Путину. Обеспечить предупреждение преступных посягательств на безопасность населения, уделяя особое внимание предотвращению диверсий и терактов. Человек, который держит в кулаке весь силовой блок Кремля и контролирует все правоохранительные органы Российской Федерации. При поддержке коллективного Запада неонацистскому киевскому режиму и оголтелой русофобии. Главный российский чекист и главный идейный вдохновитель вторжения в Украину. С 2014 года на Украине киевскими властями убито около 17 тысяч мирных жителей. Из них порядка 400 детей. Ранено свыше 32 тысяч человек. Его называют и серым кардиналом, и возможным преемником Путина. Как к этому относиться? Они с Бункерным не просто друзья, они единомышленники. Николай Патрушев необычная марионетка. Он правая рука кукловода, которая и сама дергает за ниточки других. О степени неадекватности Патрушева можно судить по такой его фразе. Исторические факты свидетельствуют о том, что оттеснение России от черноморских берегов традиционно рассматривалось в англосаксонской политике как одна из ключевых задач. Он один из главных членов клана Путина и использует ФСБ и другие спецслужбы как обслугу этого клана. Собственно говоря, это наша реакция на их действия. Но они что могут? Они только в очередной раз будут нас обвинять. Но мы реагируем на их действия. Патрушев и Путин были знакомы еще со школьных лет и могли даже сидеть за одной партой. Позже оба оказались в Ленинградском управлении КГБ СССР. Когда в 90-е союз нерушимый рухнул, многие офицеры КГБ оказались выброшены на обочину. Вот тебе седина в бороду, вот тебе бес в ребро. Патрушев в это время застрял в Карелии, занимаясь малозаметной работой. Но Путин, уже поднимающийся по карьерной лестнице новой власти, не забыл закадычного кореша. Он помог ему перебраться в Москву и открыл ему двери в Кремль. Сначала администрация президента, затем пост руководителя ФСБ, который занимал с 1999 по 2008 годы, как раз сменив на нем своего дружка. Полковник Путин пост сдал. Генерал-полковник пост принял. Уже в первые месяцы после назначения директором Патрушев сумел стать известным на всю страну. Именно от него Россия узнала о рязанском сахаре, который вошел в историю как символ фальсификаций и грязных игр спецслужб РФ. Когда ради преступной цели все средства хороши, включая убийство собственных мирных граждан. Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, не предотвращен. И думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар. Операция в Рязани была частью планируемой провокации. Ее цель – легализация начала Второй Чеченской войны. Будем преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем, мы и в сортире их замочим, в конце концов. За чеченскими войнами, политическими убийствами оппонентов и вмешательством в дела других государств неизменно маячит тень Николая Патрушева. По поручению президента России обсудим вопрос, связанный с обеспечением антитеррористической защищенности критически важных и потенциально опасных объектов. С тех пор Николай Платоныч стал хранителем главных и самых кровавых тайн Путина, о которых не говорят вслух даже на Лубянке. Мы никого и ничто не забыли. В нулевых годах, когда у Путина заканчивался второй срок президентства, неоднократно озвучивалась версия, что именно Патрушев временно подменит диктатора. Но тогда Путин сделал ставку на Медведева, как на абсолютно жалкое существо, которое безропотно вернет должность назад. Без срока давности. Знать их всех поименно. Мы будем искать их везде. Где бы они ни прятались. Мы их найдем.
В эпоху позднего Путина Патрушев возглавил секретариат Совета Безопасности Российской Федерации. Именно в этой роли он стал одним из самых влиятельных столпов путинского режима. Странами Запада постоянно наращивается применение всего комплекса имеющихся в их распоряжении гибридных инструментов, предназначенных для насаждения либеральных ценностей, финансирования несистемной оппозиции, разжигания межнациональной розни и сепаратистских настроений. Постепенно Патрушев превратился в такого себе Суслова нового времени. И, кстати, что его всегда отличало, он никогда не преклонялся и не перед начальством. Он всегда соблюдал определенную дистанцию, а главное – чувство достоинства. Он имел прямой доступ к уху Путина и транслировал туда свои идеи. ИГИЛ или Украина? Конечно, Украина. Все, что говорил Патрушев, через некоторое время повторял Путин. Все, что произошло с Крымом, результат противоправных действий определенных политических сил на Украине, которые довели дело до государственного переворота. А Крым присоединился к России в результате волеизъявления людей, проживающих на этой территории. Война с бандеровцами и фашизмом, придуманные для оправдания агрессии, во многом его идея. Наши отношения самоценны и не подвержены внешней конъюнктуре. Идеи идеями, но денежки вперед. Темные делишки Патрушева всегда очень хорошо оплачивались. Чем дольше Патрушев работал на государственной службе, тем богаче становился. Время – деньги. Как говорится, когда видишь деньги, не теряй времени. Куй железо, не отходя от кассы. С 2010 по 2021 годы супруги Патрушевы заработали почти $6 миллионов. Они владеют загородным домом в заповедном природоохранном Сосновом Бору. Его рыночная стоимость почти 2 миллиарда рублей. Предотвращен ущерб в сумме 13,8 миллиарда рублей. На такую роскошь, судя по зарплате, всему семейству Патрушева пришлось бы копить около 60 лет. Там для Патрушева даже вырыли бункер. Конечно, нужен комплексный подход. Мы говорим про большой проект. Младший сын Николая Патрушева Дмитрий весь в отца. Тоже окончил Академию ФСБ и тоже гребет деньги лопатой. Он советник главы Роснефти Игоря Сечина. Путин награждает Патрушева-младшим орденом почета за достигнутые трудовые успехи и многолетнюю добросовестную работу. Сделал ли он что-нибудь для нефтеотрасли в РФ? Нет. Но, оказавшись в 22 году под санкциями США, Патрушев-младший продолжил осваивать Арктику, один из самых ресурсоемких регионов России. Обыденным делом стало выдвижение бездоказательных обвинений, вмешательство в дела суверенных государств, применение к ним военной силы или односторонних санкций. Конечно же, семья Патрушевых свои богатства скрывает. Если вы заглянете в Росреестр, то не найдете там их фамилий. В базе ФНС Николаю Патрушеву даже создали альтер-эго – Луков Евгений Федорович. Семейка зарабатывает кровавые деньги везде, где удается ухватить. Например, на российском ракетостроении. В отличие от РФ, подобная деятельность не могла остаться незамеченной на Западе. Поэтому еще с 2018-го Патрушевы находятся под персональными санкциями. Впрочем, это не мешает семье Николая Платоновича буквально купаться в золоте. Они имеют в этой жизни все. Единственное, чего пока так и не получил Патрушев, это вожделенного кресла президента России. Но годы идут, старый друг все никак не скопытится, поэтому более вероятным и приемлемым сценарием для Патрушевых стало президентство не отца, а сына, Дмитрия. В ближайшее время, уже на этой неделе, должны приехать к нам яйца из Азербайджана. Патрушев-младший говорит на нескольких языках. Он 6 лет возглавлял Министерство сельского хозяйства РФ и вообще считается очень перспективным и правильным товарищем. Прежде всего стоит понимать, что обеспечение продбезопасности – это непрерывный процесс. Ну и что за все время он ничего не сделал для сельского хозяйства? Зато он получил заочное подозрение в Украине за массовое похищение зерна с временно оккупированных территорий. Начиная с 22 года они тоннами его воровали и вывозили через Мариупольский порт.
Связи отца и его лобби позволили Дмитрию Николаевичу построить блестящую карьеру и иметь при этом звание офицера ФСБ. В 2020 году удалось сохранить высокий темп внешней торговли. План составляет 25 миллиардов долларов. На сегодняшний день он уже превышен. Показатель экспорта достиг 26,5 миллиардов долларов. Кстати, интересная деталь. Дмитрий единственный из 3 принцев путинской России, сыновей ближайших друзей Путина – Иванова, Сечина и Патрушева, который остался в живых. Совпадение? Не думаю. Это были загадочные смерти. В 2014 году в возрасте 38 лет неожиданно погибает Александр Иванов, сын могущественного главы администрации Путина. В 24-м в Москве в возрасте 35 лет скоропостижно умирает 2-й принц Иван Сечин, сын главы Роснефти. И для этого должна вестись постоянная работа. До одного не доехала скорая на дачу, а другой утонул в Дубае. У нас наработана уже такая схема, которая удовлетворяет и нас, и наших партнеров. Ни на что не намекаем, но Патрушев-старший мастер обстряпать ликвидацию неугодных. При этом отдуваться будут стрелочники. Практически за всеми политическими убийствами, санкционированными Кремлем, явно маячит Николай Платонович. Но даже в ходе длительного судебного расследования убийства бывшего офицера ФСБ Александра Литвиненко в 2006-м главу ФСБ Николая Патрушева так и не признали виновным. Его привезли к нам с симптомами костно-мозговой недостаточности. У него начали выпадать волосы. Когда я пришла навестить его, он уже выглядел как на известной газетной фотографии. Эта постель стала его последним пристанищем. Ничто пока не может пошатнуть позиции Патрушева. Он, как и Путин, уже 25 лет у власти сам и открыл дорогу на московский Олимп своим наследникам. Для меня невозможного мало. У Дмитрия Николаевича жизнь в полном шоколаде. У 2 его жен, бывшей и нынешней, и 6 детей, засекреченные усадьбы, квартиры, земельные участки на миллиарды рублей. Казалось, вся жизнь в кармане, но все же есть нюанс. Дима пристрастился к наркотикам. Одна из самых сложных в стране. В регионе пока не удалось добиться существенного снижения масштабов наркопотребления и распространения наркотиков. В скандале с доставкой крупной партии кокаина из Аргентины в Россию дипломатическим каналом в 2018 году фигурировал самолет Патрушева отца. Спецслужбы России и Аргентины предотвратили поставку в Москву почти 400 килограммов кокаина. Успешная спецоперация правоохранительных органов России и Аргентины перекрыт крупный канал поставки наркотиков. Международную спецоперацию уже назвали одной из крупнейших в новой истории России. Эту наркотайну в Кремле так и не смогли скрыть, как и срочную эвакуацию Димочки в 22-м в Китай на лечение от пристрастия к кокосам. Растет объем контрабандных поставок наркотиков из-за рубежа. Неужели президентская карьера младшенького накрылась медным тазом? Не факт. Это же Россия. А благодаря принятию закона о виноделии теперь все наше вино производится из отечественного винограда. Папаша как может замаливает грехи сынульки. И максимально выслуживается. 21 февраля 2022 года на заседании Совбеза, пока другие в шоке лебезили что-то невразумительное, Патрушев бравурно и уверенно призвал защитить квазиреспублики и атаковать Украину. Народ натерпелся, уже больше просто мучить их нельзя. И то, что Дума приняла такие решения, это совершенно справедливо. И я понимаю, что мы должны поддержать и решения, которые Дума рекомендует вам как президенту принять. И думаю, что если мы это сделаем, мы и защитим тех людей, которые там живут, а должны заботиться мы именно об этом, и дадим им возможность спокойно работать. Но, повторяю, то, что там происходит, это один из локальных конфликтов, которые организовали США. Украинская прокуратура объявила Николаю Патрушеву подозрение в покушении на территориальную целостность Украины. Его давно ждет Гаага и другой, более страшный суд.
Но эти люди в Бога не веруют. Их религия – деньги и власть. Великость России Европу всегда страшила. Поэтому целью внешних врагов во все времена было разрушение нашего государства. Причем Патрушев не просто очередная попка, повторяющая мантры бункерного хозяина. Он главный ястреб в путинском окружении. Именно его западная пресса называет идейным вдохновителем и чуть ли не главным организатором вторжения в Украину. По данным многочисленных источников, именно он еще летом 21-го убеждал Путина, что война неизбежна и даже полезна, и что Россия должна нанести упреждающий удар. И важно своевременно предвидеть и не допускать вот эти ситуации. Об этом мы договорились. Переговоры вести надо, но переговоры надо вести с США. Все остальные будут делать то, что скажут США. И НАТО будет так делать, и ОБСЕ, и Евросоюз, и так далее. Поэтому основной только переговорщик, с кем надо вести это дело, это Штаты. Его навязчивые идеи о том, что весь мир хочет напасть на Россию, стали основой для полномасштабного вторжения в Украину. В целях ослабления России и разобщения нашего общества англосаксы и их союзники используют разные методы и способы деструктивного влияния. Как один из самых близких к Путину соратников, Патрушев монотонно обрабатывает не очень решительного Пыню. Рисует для него общую картину мира, в которой кругом враги. Это Патрушев подкладывает Путину те самые папочки, в которых написано то, что он хотел бы видеть, а не реальное положение дел и правда о потерях на фронте. И он не только советчик, но и главный палач при диктаторе. Знающие люди говорят, что за убийством Евгения Пригожина стоит именно Николай Патрушев. Повар Путин, да не повар он Путин. Он член, хорошо, некого сообщества, не буду давать ему характеристики, с начала 90-х годов такой же, как Миллер, такой же, как Патрушев, между прочим, такой же, как Сечин. Старый КГБист Николай Платоныч всегда недолюбливал полукриминального хозяина Вагнера. А посему, не задумываясь, мог отдать приказ заложить бомбу под крыло самолета, на котором летел бывший повар Путина. Патрушев постоянно пытается демонстрировать Путину свою безотказность и безальтернативность. Вот правда, в 24-м внезапно произошел сбой в системе, которую одноклассник Путина так аккуратно создавал долгие десятилетия. Бункерный диктатор неожиданно освободил своего бессменного подельника по преступлениям от влиятельной должности секретаря Совета Безопасности РФ. Его отодвинули от корыта. Взамен верный пес получил символическую косточку и смехотворную должность председателя морской коллегии. В общем, Коля был спущен на воду, а точнее в унитаз. Да, формально у Патрушева подходящее образование. В 70-х он окончил Ленинградский корабелестроительный институт. Но, по сути, это оскорбительное понижение и унижение. Выгнали. Николай лишился прямого доступа к президентскому уху, а главное – влиянию на силовой блок. Но изворотливый Патрушев и тут нашелся и взялся курировать тему Арктики, которая крайне важна лично для Путина. Так и не став хозяином Кремля, 74-летний серый кардинал в отставке пытается стать хозяином хотя бы Арктики. Он налаживает контакты с американцами и пытается опять стать полезным хозяину. Наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Верную собаку выгнали из-за стола, существенно уменьшили пайку, но окончательно не выбросили на улицу. Ведь старый пес знает столько грязных тайн своего хозяина. Так что клан Патрушевых рано списывает со счетов. И, быть может, именно эта семейка уже держит за пазухой
ту самую золотую табакерку для бункерного царька. Вот теперь докажи, что ты мужчина. Пойди его. Хочу напомнить, что это видео создано для развлекательных целей и содержит элементы сатиры и иронии. Все факты и события поданы в гиперболизированной или преувеличенной форме, чтобы передать комический или драматический эффект. Мы не преследуем цель вводить в заблуждение, а лишь делаем акцент на юмор. Пожалуйста, воспринимайте это с улыбкой.